Двигатель Mitsubishi, модель 4G64S4M. Номер двигателя видно, не видно, но будем надеяться, что видно. Состояние двигателя очень хорошее. Была полная переборка двигателя. Двигатель стоит на Cherry Tiggo. Сейчас заведем его, послушайте, как работает. Двигатель полностью холодный. Идем заводить. Видите, температура холодный. Двигатель обкатан. На холодную заводится спокойно. Не дымит. Не дымит. Антон, а погазуй, пожалуйста. Погазуй, пожалуйста. Дыма нет. Еще чуть-чуть. Абсолютно чистенький. Ну, только конденсат слегка. Еще погазуй. Абсолютно чистый двигатель. Сейчас посмотрите, как работает. Не работает отшепчик. Масло нигде ничего не течет. Все прокладки поменены. Обкатку он прошел. ГРМ новые ремни, новые прокладки, все колпачки маслосъемные, гидрокомпенсаторы, все. Поршневые кольца, все поменено, все прям на лучшем уровне. Так что приезжайте, покупайте, не пожалеете.